Друзья, всем привет! С вами Айман Ескараева, юрист в Дубае, и в этом видео мы поговорим с вами о том, что такое travel ban. Подписывайтесь на меня в социальных сетях, ставьте лайк этому видео, пишите в комментариях свои вопросы, буду рада вам ответить. Итак, друзья, что такое travel ban? Travel ban – это запрет, который ставится на конкретное лицо для того, чтобы он не имел возможности покинуть территорию Эмират, либо для того, чтобы он не мог заехать, если он находится за пределами Эмират. То есть здесь необходимо понимать отличие travel ban, например, от labor ban. Travel ban – это запрет на, перевод как путешествие, это, соответственно, запрет на пересечение границ. Labor ban необходимо понимать, что это совершенно другая категория запрета, которая связана с невозможностью трудоустройства, причем это делается через согласие Министерства труда и эмиратизации. Соответственно, для людей, которые подпадают под нарушение трудового законодательства. И отличие основное от travel ban, от labor ban, то, что такие люди, которые имеют labor ban, они в принципе могут путешествовать, могут пересекать границу Эмират, могут приезжать как студенты, могут как туристы приезжать, однако работать на определенных территориях, где есть запрет на трудоустройство, они не могут, и это связано с тем, что в отношении них имеются серьезные трудовые нарушения, которые были в свое время предметом расследования, и поэтому теперь на территории Эмират нельзя им работать, причем это распространяется только на отдельные категории, то есть там конкретная фризона или конкретная отдельно mainland, если мы говорим, это земля Дубая, то есть сама основная территориальная единица Дубая, то есть зависит от того самого сути и связано непосредственно с осуществлением трудовых функций. В отношении travel ban необходимо понимать, что это определенная мера для того, чтобы пресечь гражданин определенной страны не мог покинуть территорию Эмират, если он находится внутри страны, либо он не мог уже приехать, если эта мера применена была к нему как в качестве депортации с последующим наложением travel ban. Также travel ban необходимо отличать от ареста. Непосредственно арест – это уже мера пресечения для того, чтобы человека задерживали и помещали в следственный изолятор, тогда как travel ban это, мы уже знаем, что это запрет на пересечение границ. Человек, с которым имеется travel ban, не обязательно будет арестован. Это будет, в отношении него будет арест, только если еще и есть соответствующее постановление о задержании его, если в отношении него ведется уголовное судопроизводство. Таким образом, главное отличие от ареста и travel ban это в том, что человек, которого арестовывают, в любом случае имеет travel ban однозначно, тогда как тот, на кого наложили travel ban, не обязательно будет арестован. То есть он может в принципе не знать о том, что у него есть travel ban до тех пор, пока он не обнаружит это в аэропорту. Итак, теперь, когда мы разобрались в самой терминологии travel ban, давайте перейдем к основаниям, когда может быть наложен travel ban на человека, который проживает на территории Эмират, и с чем это может быть связано, каким нормативным документом регламентируется. Вообще в отношении travel ban, регламентирования самого порядка, нет определенного единого документа, который регламентирует и в котором вы могли бы найти все основания, все условия и в каких случаях. Поэтому в этом плане необходимо понимать отличие, например, travel ban как вида меры пресечения или вида наказания в зависимости от категории дела. Однако у нас есть федеральный закон номер 6 от 1973 года с рядом изменений касательно иммиграции и резидентства, в котором предусмотрен перечень лиц, которым в принципе запрещается въезд на территорию Эмират. Это первое, это лица, которые были уличены в совершении преступления. Это лица, которые находятся в розыске согласно данным Интерпола. Это лица, которые ранее были депортированы с территории Эмират в связи с совершением преступления или было в отношении них распоряжение уполномоченных органов. Это лица, которые были депортированы со стран Персидского региона. Мы говорим, это те, кто, соответственно, заключил конвенцию, то есть это все арабские прибрежные территории.
Если с одной стороны депортированы, например, с Саудовской Аравии, то, соответственно, это же распространяется и на Эмираты, то есть въезд на территорию им, таким гражданам, запрещен также. Ну и отдельная категория граждан — это те, которые имеют определенного рода заболевания. Согласно этой же норме закона, есть лица, которым запрещено покидать территорию Эмират. Это лица, первые, в отношении которых уже ведется уголовное преследование, то есть возбуждено уголовное дело по факту совершения им определенного вида правонарушения. Второе — это лица, которые имеют какие-то долги перед правительством, или лица, которые в гражданском судопроизводстве, согласно статьи 329, им была выбрана, соответственно, ходатайство, с другой стороны пришло о том, чтобы на них наложили travel ban. Это случай, когда сумма задолженности не менее 10 тысяч дирхам составляет. По типам правонарушения, за которые ставят travel ban, или в целом по типу, видам органов, которые налагают travel ban, можно разделить по следующим категориям. Первое — это travel-баны в отношении лиц, которые являются фигурантами уголовного дела. В этом случае travel-бан ставится автоматом, то есть в системе, как только на определенное лицо возбуждают уголовное дело, соответственно, сразу же выставляется travel-бан, то есть покидать территорию он не может. Вторая категория — это лица, у которых есть неоплаченные долги. Это по ходатайству, как я уже сказала, другой стороны, которая возбудила иск в гражданском судопроизводстве. Там необходимо соблюдение ряда статей. Это 329-я статья Гражданского процессуального кодекса. Это когда лица имеют задолженность не менее 10 тысяч дирхам. И, соответственно, там необходимо будет доказать, что это лицо имеет намерение покинуть территорию Эмират. Также travel ban может поставить в случае, если есть какое-либо иммиграционное нарушение законодательства в сфере иммиграционной деятельности. Это если вы устраиваетесь на работу незаконно, если просрочена виза, резидента или туристическая, в принципе, или же вы покинули рабочее место без соответствующего разрешения работодателя и на вас открыт соответствующий кейс абскондед. Если же также есть случаи, когда незаконно пересекли границу, то есть, может быть, вы приехали через Оман, бывают у нас такие лица. Соответственно, в этом случае это прямое нарушение миграционного законодательства и тоже будет выставлен travel ban. Ну и еще одно из видов travel ban, которые ставят обычно для того, чтобы в семейном праве мы часто встречаем, когда один из родителей может поставить travel ban на своего ребенка, неважно, он в разводе или в процессе развода, то есть есть подозрение, что другой родитель может покинуть территорию и нарушает тем самым права одного из родителей на право, соответственно, видеть своего ребенка, участвовать в его воспитании. Друзья, как проверить наличие travel ban у вас? Это делается непосредственно личной явкой в один из любых полицейских участков на территории Эмират. И, соответственно, вы можете проверить по системе, предъявив ваши документы, есть ли на вас запрет на выезд. Соответственно, вы должны понимать, что если в этот момент вы фигурируете как в уголовном деле, есть какой-то арест, постановление об аресте в отношении вас, то вы будете задержаны на месте. Поэтому бывают случаи очень часто, когда люди предпочитают давать доверенность другим лицам, или адвокату, юристам своим, для того, чтобы они проверили, есть ли у них travel ban. В этом случае, конечно, личная явка не требуется, это можно сделать по доверенности. Еще одна возможность проверить, есть ли у вас travel ban по долгам финансовым, это в Dubai Police есть веб-сайт, я оставлю ссылку в описании к данному видео, где вы можете проверить, но функция ограничена, это только по финансовым обязательствам и только если на территории Дубая. То есть это не весь исчерпывающий перечень, когда можно введите данные ID путем ввода данных ID, и если ваш телефонный номер закреплен к этому ID вашему, соответственно, можно проверить, есть ли у вас конкретный кейс по финансовым обязательствам. Опять же, только на территории Дубая, и не исключайте тот факт, что, возможно, могут открыть те же банки, открывают в других Эмиратах, когда и у них есть там соответствующие свои филиалы. Поэтому это не исчерпывающее основание, когда можно будет понять, что действительно есть travel ban.
Друзья, одним из сложных вопросов является, как снять travel ban, потому что нет определенного вообще, в принципе, гарантии того, что travel ban снимут, если это пожизненная депортация. И еще один интересный момент по travel ban, вообще с которым мы сталкиваемся в работе, это интересная коллизия нормы, когда на одного конкретного человека может быть, соответственно, одновременно и travel ban быть, и депортация. То есть, когда две нормы друг другу противоречат. С одной стороны, он не может покинуть территорию, с другой стороны, ему велят покинуть территорию. Такие случаи бывают, в принципе, когда на человека несколько видов нарушения. В этом случае это решается по решению суда с учетом обстоятельств, с интересов всех сторон, и, соответственно, там уже суд принимает решение. Друзья, с вами была Айман Ескараева. Спасибо большое за внимание. Ставьте лайк этому видео, пишите в комментариях свои вопросы, подписывайтесь на меня в социальных сетях, в Instagram, где я более активно веду свою работу и в прямом эфире могу ответить на ваши вопросы. Спасибо за внимание.